Не разжигай в лесу костер, огонь опасен и хитер. Он уничтожит все кругом, а лес, он для животных дом. Стать может пеплом этот дом, не навреди игрой с огнем. Ветром пламя разметало, и вокруг, как в печке стало. До небес огонь поднялся, и за нами вслед погнался. Чтобы не было пожара, надо правила всем знать. И в лесу костер опасен для деревьев, птиц, зверей. Будет лес для всех прекрасен, без пожаров и углей. Чтоб огонь не убежал, чтобы место свое знал, ты ему составь преграду, из камней земли ограду, уходя засыпь землей или все залей водой.